Аускультация легких – один из базовых методов обследования функций дыхательной системы. Это метод, базирующий на выслушивании изменений звуков, которые возникают в процессе функционирования внутренних органов и систем. В случае с респираторной дисфункцией врач оценивает характер работы легких и бронхов. Алгоритм выполнения аускультации легких. Первое. Пациент во время обследования стоит или сидит. Важно, чтобы в комнате было тихо и тепло. Для качественной аускультации рекомендуется раздеть пациента сверху до пояса, так как шуршание одежды может стать причиной неправильной трактовки услышанных врачом звуков. Поочередно прикладываем головку фонендоскопа к соответствующим точкам. Обследование проводится сверху вниз, справа налево. Стоит обратить внимание на необходимость симметрического прикладывания фонендоскопа к коже грудной клетки. Нужно чередовать левую и правую сторону. Проводим справа налево, так как проводится сравнительная аускультация симметричных участков. Пациент дышит через нос обычным дыханием. Вначале выслушивается надключичная область. Делается 2-3 дыхательных движения. Следом подключичная область. Далее мы переходим в область второго межреберья. Слева, после второго межреберья, легкие не аускультируются, что связано с наложением звука работы сердца на дыхательные шумы, с невозможностью их дальнейшей интерпретации. Справа выслушиваем ниже второго межреберья и чуть ниже. И сравниваем вышележащие толчки с нижележащими толчками для определения дыхания. Сбоку проводится следующим образом. Пациент закладывает руки за голову. Выслушиваем под средним подмышечным линием, ближе к подмышечной впадине. Справа налево. Сравнительная аускультация сзади. Также проводим симметрично. Начинаем с надлопаточной области. Затем переходим в межлопаточное пространство. Затем идем в подлопаточную область. На этом сравнительная аускультация легких заканчивается. Для определения уровня ЧДД необходимы секундомер или часы с секундной стрелкой. Алгоритм действия. Придать пациенту удобное положение, усадить или уложить его. Положить свою руку на лучевую артерию пациента, как для подсчета пульса, чтобы отвлечь его внимание. Почитать число движений грудной клетки или эпигастральной области за 1 минуту.